Все разбито, а весь центр разбит. Все наше бомбосховище, это наше житло. Ко мне в дом прилетело. А к маме в дом прилетело. Спокию не хватает. Ну вот сижу, боюсь. Боюсь, не бегаю. Вот приехал заплатить за коммунальные и домой. Дом попали, надо мной и дыра. Соседка где-то уехала. Она в Кардашинке. Но что-то она не отвечает на номер там оккупанты в Кардашевке, на том берегу. Там такой ужас творится, ой. Ключа нет, они не имеют права открыть квартиру. И вот это ж дырка надо мной, потолок стал чернеть. Там и вода, и попадает и снег, все на девятый этаж, а ко мне на восьмой течет. Вот такой кошмар мне. И мне надо всю пенсию отдать за коммунальные. Війна це ж хіба не проблеми, це дуже великі проблеми. Кожен день і кожну ніч з 12 до 3 ранку в центрі живу і нас горлять. А я кормлю собачок, 24 собачки там. <зігорі> Губар допомагає жити, але ми виходимо раз три два. дні, два дні обстріли сьогодні так більш-менш періодично перебивають і світла, і води. Ну, балкон весь там заставлений водою, там запаси. Воно дратує, але ну, балкон весь там потрощений. Інтернет також буває, що переублять там немає. Ну так, Фу -фу -фу, як кажуть, в народі сьогодні є. І коли я бачила цю тряпку триколор цей, то було мені гірше. А наразі так відкриваю очі і дивлюсь, наш майорить. Оце так воно. Ну. По тролейбусу не ходять, не всі, деякі тільки. мало езжу, потому что он плохо ходит. Так бы ездил больше. Первый я очень часто пользовался, он не ходит. Тройка тоже вот мне нужен, но его нет. Потому что обстреливает. Прилетает он. Видно же все. Весь пол Херсона разрушенного. Люди в домах, которые остались без председателя у нас ОСББ. Многие не знают, где получить гуманитарную помощь. Плохо доходит у нас информации. Ну, вроде как и снабжение какое-то есть. Ну, что с... ну, как на войне, что-то не хватает. Життя не хватает. 6 июня и... в связи с подрывом Каховской плотины у меня не стало дома. Но он сложился, его нет. У меня третья категория. Восстановлению не подлежит. Работа не выстачает. Я працював би на ЗСУ. От. А нема роботи. От. Оце і все. Якого є для чого, для чого жити, того все гаразд. Я цього всім бажаю, щоб було для чого жити.